Кировградский завод твердых сплавов – современное предприятие. Здесь производятся изделия из твердых сплавов и породоразрушающий инструмент для добычи полезных ископаемых, а также специальный инструмент – резцы для ремонта и содержания автомобильных дорог. Непрерывный четкий конвейер, контроль качества на каждом переделе позволяют получать инструмент, который успешно используется российскими дорожниками и много лет поставляется на экспорт в скандинавские страны. Для внедрения дорожного инструмента нами создано предприятие «Кировградский завод твердых сплавов «Дормаш». Наша задача – показать российским дорожникам все преимущества отечественного инструмента. Резцы производства АО «КЗТС» имеют стойкость, превышающую показатели аналогов зарубежных компаний. В этом можно убедиться при сравнительных испытаниях. Ремонт автомобильных дорог в России ведется в основном с помощью немецких дорожных фрез фирмы «Виртген». Но импортные резцы «Виртгена» легко можно заменить на отечественные, кировградские. Конструкция позволяет надежно и, самое главное, правильно закрепить инструмент в резцедержателях. Поэтому при движении фрезы резцы будут постоянно вращаться. Специалисты КЗТС «Дормаш», работая в тесном контакте с технологами КЗТС, ведут учет эксплуатации дорожных резцов. Выполняется совместная программа, которая уже привела к серьезным успехам. Так, при фрезеровании участка автомобильной дороги Екатеринбург-Серов одним комплектом резцов КЗТС произведено вскрытие 78 тысяч квадратных метров асфальтобетонного покрытия. Это значительно превышает средние показатели стойкости импортного инструмента, которые составляют 40 тысяч квадратных метров. В новых резцах устанавливаются твердосплавные вставки особой формы, которые успешно выдерживают абразивные нагрузки. Новые утолщенные до 7 мм шайбы изнашиваются дольше, чем ранее использовавшиеся 4-мм. Наконец, новая пружинная высокотвердая втулка надежно центрирует резец в резцедержателе и обеспечивает его свободное вращение. Как говорят, дорогу осилит идущий. КЗТС «Дормаш», идущий по согласованному с КЗТС пути, уверенно движется вперед. Вперед по магистрали, на которой установлен знак главной дороги.